Забил такую радку под ротик. с Вот это надо пил, забрал. Резинка, конечно, надо было скалкой. Да, ну ничего, ну типа. рот чудо сам придумал. Можно петлевым, можно вот таким, вот таким, вот таким. Скажу, что я использую я первый раз для опыта, такая себе, скажу, мощность, хочу в будущем дать Так, нитка, обычно обычного нити. Родина, еще советское дерево. сантиметров нарел его тут шлифовал с резал лубзиком интересно его на пару короче вот так вот но я чистую еще то я в делаю в пит делаю плоскости что так типа чепляете делай ну что такое другой она в пит релидался на пол белого лука в пит бок, бок, бит. бок вверх и я говорю тут стоить пару методов убирать вот так вот вот так вот на самые лучшие вот так вот на другом месте вот так вот Третий, Взял боковую палочку и скрепку сгибнув, взял полосочку і противогаза хорошо, и противогаза примотал. Даже хорошо, даже для рогату. оказалось, она так вверх просто выскальзывала, вот на то и изолентой. То стрелять начал, а она так крутилась при полете. Другой я в перенесении, но было больше. такая Потом она меня зачипался в тело, И не долетал. Кукуратый я точно сейчас вам покажу, как на тренировать. четко есть. Ну все, книжечка почти на вылет. Тупым краем. Просто почти на вылет Так, упало в ведро. Сейчас я... хорошо нашел. так в сколько старинок у меня сколько сторинок у сколько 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 пробило?

Это еще такая огромная, у не показалось, Ну, вот тут здоровая заяцка. И вот там у меня в эти зоопары нормальных. такие просто благополучно полетели в плитку. А потом сегодня утром у улице была вот кстати, я тебя думаю, да, куда это чем? Вс, упор. Значит. И рука. Какая уже хочет рассказывать. Короче, У тебя грибы на да? сезончик сады. Сезон, сезон. У сезон, сад. сезона сады. Ау, всё. как вроде. Классно. Это тройка.